положительно как бы ну потому что люди патриоты своей страны никак не отношусь к информации, вообще никакой не располагаю отношусь положительно люди выражают свою политическую как бы мировоззрение не стесняется этого общественная организация которая весьма активно уничтожает оккупантов российских в Донецкой и Луганской областях правый сектор ну это политическая партия Отношусь положительно, потому что они участвуют ну, во всех как бы, общественных акциях. Конкретно по правой секторе я могу сказать только то, что я уважаю этих людей и достаточно часто общаюсь с теми, кто воюет на передовой. И кроме уважения, и, так сказать, вот, они мне ничего не вызывают. То есть это люди достойные. Ну, я мало что знаю, как бы противоречивая информация, но я не могу сказать, что я отрицательно отношусь к правому сектору. Я надеюсь, что это действительно люди, которые любят свою родину, Украину. Ну, у нас Запорожье нет, а так... Ну, у правого сектора есть же политическое крыло и военное. Ну, в политике я не знаю, чем они занимаются, но ну, а если они воюют, наверное, это хорошо. Хорошо отношусь. Я не знаю, почему у нас этого так боятся, но я думаю, что у нас люди просто сами не хотят думать. И они все ждут, когда им кто-нибудь подскажет, что говорить. Напугали просто людей. Правый сектор, насколько я знаю, это партия Украины. Вот. Ну, отношусь положительно. В основном слышал их руководителя Дмитрия Яроша. Вот. Ну, в принципе, человек адекватный. Вполне какие-то реальные взгляды у него на будущее Украины, на политику.